На коньках нужно кататься и с пингвином, если не умеешь. Они катаются очень хорошо. А если умеешь, можно просто брать коньки, одевать и кататься. Подлокотники нужны, шлем. Я бы выбрала белые коньки. Я бы взяла или розовые, или красные коньки. Коньки нужны черно-белые. Самое главное, нужны коньки. По размеру надо одевать коньки. И не падать. Чтобы не упасть, надо махать руками. Надо шевелить ногами. Чтобы не падать, надо держать равновесие. Надо кататься и делать и пируэты, и прыгать, и крутиться в воздухе. Я ни разу не каталась, но буду с мамой и папой кататься. Только я с пингвином катался. Каток — это такой большой лед. На катке катается? Каток большой и круглый. На катке катаются. Кругом. Поворотами. Некогда люди падают. Надо кататься, спросить у родителей, как кататься. И они помогут. Там много детей, и они катаются. Не, я вообще никогда не каталась. Я катался на коньках вон как ветер. Коньки – это самый лучший праздник, и на них всегда катаются дети и взрослые.